Привет, Всім привіт, дорогі ті розлітелі! Всім привіт! Сьогодні у нас буде продовження рубрики, де я задаю питання своєму хлопцю, а він задає питання мені. Перше питання. Що для тебе важливе в дівчині? Ну, її чесність. Невірно, найголовніше – це чесність. Її нежність. Наскільки дівчина нежна, наскільки вона ласкава. Вірна, як мінімум. Ну, вірність – це таке, як как би. Бы. Як би. Чтобы она была хорошенькая, чувство юмора. Это самая, наверное, важная деталь. Но лично меня угу. это, наверное, привлекает. Это чувство юмора. Потому что если девушка не понимает твой юмор, ну, поверьте, не будет хороших отношений у людей. Угу. Может они, конечно, и будут там держаться на, на сексе. Но я думаю, что в основном чувство юмора тоже очень много дает в отношениях. Да, люди могут э, пошутить не так, что он, например, шутит, а она такая, раз, и не понимает его юмора, С и... С сфиркуный. Как бы такая, хорошо, а сама думает, боже, какой он тупой. Вот, э -э ну или она там шутит, а он такой, блин, ну ладно, а она заливается там, прям, ну, кишки рвет себе. Но это нехорошо. Хорошо, когда вы друг друга понимаете чувство юмора, вы чувствуете этот, э -э и вам вместе хорошо, весело, вам есть о чем поговорить, вам есть о чем посмеяться, вам есть кого обсудить. Э -э но но это классно, угу. это классно. Вот, наверное, вот это важно. Когда с человеком знакомишься, и ты понимаешь, что у вас одна волна. Ну, она разумеет твои жарты, и это тебе показывает, что вы ну, на одних хвиле. Ну, во-первых, на одной хвиле, а ну, по-другому да. оно все равно дает даже какую-то уверенность. А девушек это вообще капец как привлекает. А мужчина чувствует юмор, девушка себя будет чувствовать ну, хорошо. А когда мужчина суперсерьезный, ну, блин, ну с ним реально скучно будет. Так. Да, может он там какой-то молодец, деньги, все дела, все есть. Но вот этой вот Юморка йому не вистачає, і це буде дуже тяжко в каких-то моментах, навіть коли момент печалі або грусти, що він може розвеселити свою женщину, тому що він там, ну, супер серйозний мужик, не дуже хорошо. Це найголовніше, мені кажуть. Ну, Мені здається, що теж почуття гумору воно дуже важливо взагалі для життя, бо бувають важкі ситуації, які можна просто обсміяти, і вже життя буде кращим. Є навіть е, такий термін, як сміхотерапія.